Всем привет-привет! Вы последнее время часто меня спрашиваете, как же я выучила английский, какой был мой путь, чем я пользовалась и так далее. У меня есть определенные видео, которые будут здесь появляться, я вам постараюсь их там собрать в одном месте. И я в основном рассказывала о каких-то отдельных стратегиях, учебниках, дополнениях, приложениях и так далее. Но вот одним махом не рассказывала, как же я дошла до жизни такой. А суть в том, что сейчас я учусь в американском вузе, я много читаю на английском, у меня есть много учебников на английском, и вы меня спрашиваете, как же я этого достигла. И давайте обо всем по порядку. Теми стратегиями, которыми я действительно пользуюсь, я отдельно расскажу, иначе это будет видео бесконечное и скучное. А здесь я просто расскажу, как проходил весь мой путь. Вот начиная с первого занятия английского и до сегодняшнего дня. Если вам интересно, оставайтесь, подписывайтесь, ставьте лайки, а мы начинаем. И начну я, конечно же, со школы, где, собственно говоря, я познакомилась с английским, хотя сейчас, наверное, уже дети в детском садике знакомятся. Но у меня было в школе в 5 классе первое занятие, при том, что я 2 недели первых пропустила 5 класса, потому что я попала в инфекционку. Да, но я пришла очень сильно подготовленная, потому что мои родители сразу же мне взяли репетитора. В принципе, моя мама изначально говорила о том, что у меня будет репетитор по английскому, у наших друзей был репетитор, собственно говоря, они нам принесли его на блюдечке, потому что репетитор по английскому тогда была большая редкость, и хороший репетитор – это вообще большая редкость, поэтому нам его из рук в руки передали. Правда, хорошая женщина, я, честно, не помню, как ее зовут, мне стыдно, но я не помню. Вот. И мы с ней занимались с 5 класса где-то до 7-8, где-то так. Мне кажется, 2 раза в неделю. И это было достаточно эффективно, потому что, конечно же, школьную программу я прошла вообще в лед. Ну, то есть мы шли и по школьной программе, что-то там быстро разбирали, и как бы сверху этого всего шли по определенным учебникам, я тоже уже не помню какие, но там были какие-то очень крутые новые учебники, которые мы тоже покупали, ну, не вот эти оксфордские большие, а какие-то просто маленькие, желтенькие такие книжки, желтая и розовая там была. Было классическое изучение, где сначала слова, потом грамматика, потом мы читаем, разбираем какие-то упражнения и так по накатанной. И хочу сказать, что, в принципе, хотя это было такое классическое обучение, очень хорошие основы этот преподаватель меня заложил. То есть вот то, чем я сейчас пользуюсь, как бы 80% это то, что дал мне тогда этот репетитор. Потом мы поменяли репетитора, я не помню по какой причине, но я еще пару лет походила, по-моему, в старших классах я уже не ходила. То есть всю среднюю школу я ходила к репетитору, то что, ну вот повторюсь, моя мама сразу сказала, что это нужно, это важно, это то, во что мы будем вкладывать деньги, как бы без проблем, при том, что в то время я не знаю, где они находили эти деньги, потому что я думаю, что это было очень дорого, а мы тогда вообще не шиковали, от слова совсем, да вся страна не шиковала в то время, когда я училась в школе. Поэтому это, конечно, был подвиг моих родителей, честно, что они находили деньги на это все дело. Но, повторюсь, очень хорошую базу мне это дало. Вот такую откровенно хорошую, много слов я оттуда знаю. Я хорошо знаю грамматику, потому что первый мой преподаватель, она действительно хорошая, она прям такой разжевывающий товарищ, она много раз возвращалась, потом мы что-то новое, потом опять мы возвращались к каким-то основам, потом, ну, в общем, туда-сюда мы все время качались, старались, в принципе, все было хорошо и замечательно. Потом было училище театральное, там, конечно же, никакого английского вообще не было, то есть у нас там было в первом семестре сколько-то там часов, мы ничего толком там не делали. У нас был там женский коллектив, женская группа, мы с ним трындели, если честно, на парах, что-то общались, у нас была очень веселая англичанка, она такая тоже любитель порассказывать какие-нибудь истории. Мы там что-то читали, что-то смотрели, какие-то упражнения делали, но ничего такого. Единственное, что я с тех пор помню, что наша англичанка была очень похожа на Ферджи, которая из Black Eyed Peas. Вот такое вот у меня было обучение. Но мне тогда не особо нужно было. Ну, как бы у меня был хороший уровень, которым я еще достаточно хорошо и легко пользовалась, потому что я и в 11 классе я еще сдавала экзамены, я не сдавала вот эти всякие там тесты. Я была одним из последних классов, которые выпускались и сдавали обычные экзамены. Я сдавала английский, я сдала его на отлично. То есть мой уровень был на тот момент хороший, такой школьный, хороший уровень, чуть-чуть больше.
Вот. Как я сказала, в училище ничего такого не было. Потом был перерыв большой, когда я работала, понятное дело. На работе не нужно было никакого английского, ничего такого. Вот. Но потом, кстати, пригодилось. У нас был такой международный проект, и из моей группы гримеров, с которыми я тогда работала, я была единственным, кто разговаривал хоть немного на английском. И тут я прям пошкребла по сусекам, попыталась разговаривать на английском. Это было ужасно. Но свою цель я как бы достигла. Я могла общаться более-менее с людьми, с актерами, которые не разговаривали на русском. Вот тогда я как-то пошкребла, и поняла, что что-то есть, чего-то нету, ну, в общем, что-то там пригодилось. Еще в этот период у меня была любовь большая, это корейские дорамы, они тогда только появились, и я в тот момент решила, что я буду изучать корейский. Но ничего, конечно же, я не выучила, потому что, во-первых, у меня был посыл в изучении корейского в том плане, что на тот момент только начинался такой вот взрыв этих дорам. Их было очень мало, их переводили еще меньше. В основном были какие-то с субтитрами или со странным переводом, какие-то новые серии вообще не переводили. Мне хотелось как бы смотреть, потому что я там потела на несколько штук, и мне прям хотелось, у меня был какой-то такой посыл. Но я сделала очень глупо. Во-первых, в интернете тогда вообще ничего не было, никаких там, ну, очень мало всего было. Учебников тоже мало. Я ехала на какой-то странный рынок, искала там какой-то учебник. Один нашла учебник, я пыталась по нему учиться, но, понятное дело, без звукового сопровождения это невозможно. Я делала себе карточки тоже. Ну, короче, это быстро заглохло, хотя сейчас у меня есть мечта это все возобновить, потому что, опять-таки, вот этим таким старым методом какие-то основы я себе втрамбовала. То есть какие-то простые фразы я до сих пор могу построить, что меня удивило. Я недавно что-то мне попалось на корейском, и я поняла, о чем они говорят, ну, хотя бы там в общих чертах. Это вообще другой разговор, но я как бы упомянула, что я пыталась еще один язык учить. Вот. Потом было психологическое обучение, точно. Был потом университет, но большая часть оценок по общеобразовательных предметов, конечно же, мне перенесли с первого диплома, за что я им очень сильно благодарна. Поэтому большинство предметов я не проходила, не изучала, ничего не делала. Мне их перенесли из одного диплома в другой. Это очень удобная практика, соответственно, никакого английского у меня не было. Но как раз в этот момент я начала вот читать нонфикшн, и такой сначала легенький, совсем такой вот, совсем простенький, потом сложнее, сложнее, сложнее. Вот когда я столкнулась с книгой «Запомнить все», я думаю, что я где-то вот ее здесь найду, там в списке литературы я нашла очень много исследований. И там, в принципе, в этой книге очень много опираются на исследования, их пересказывают, их там ими апеллируют и так далее. И я задумалась, что это интересно, я бы хотела изучить эти исследования. Я как раз на тот момент прочитала про исследования, про зефирный эксперимент и так далее. Ну, в общем, у меня появился вот этот вот посыл, что я хочу читать исследования. И как я сделала? Просто распечатала исследования и сидела, переводила по слову. Я думаю, что я здесь найду, сфоткаю вам листик из... Я пока не могу найти его, я постараюсь его найти. Листик, где вот у меня листик исследования, ну вот, напечатанный, и листик у меня практически каждое слово переведено. Я одно исследование читала несколько месяцев, наверное, потому что вот я каждый вечер садилась и разбирала по маленькому-маленькому кусочку. Конечно, ни о каком смысле здесь уже вообще речи не шло, потому что я, конечно, забывала, упускала вообще весь смысл. Я просто переводила по слову, как вы понимаете, это вообще не актуально, не интересно. Ну, я очень быстро, да, за счет этого потеряла интерес. Вот, потом я как-то подзабросила этот момент. Потом я закончила университет психологии на бакалавра, я сдала диплом и купила себе первый учебник по нейросайенс. Я сделала себе такой подарок на диплом, ну вот что я хорошо все закончила. Я сама себе сделала подарок, купила этот учебник. Тоже поставлю здесь где-нибудь. Но я его толком не открывала, честно. То есть я думала, что вот я как-нибудь потом, что-то я там полистывала, но как-то не вникала в него сильно, да. Но я торжественно его купила, водрузила на полку, радовалась, смотрела, листала. Мне это было очень приятно, интересно.
Вот, тогда у меня был перерыв в целый год. Я сама сказала себе, что я дальше, ну, как бы у меня были определенные планы на магистратуру, они накрылись, и я сказала честно, я не буду спешить куда-то галопом бежать, лишь бы вот продолжить магистратуру, я возьму, типа, вот годик, я спокойно изучу какие-то другие программы, я поищу какие-то другие варианты и так далее. Ну, вот так буду. И в этот момент я себе купила подписку на Duolingo на целый год. Я использовала всего полгода. Я тоже, по-моему, рассказывала об этом отдельно. И я начала заниматься очень активно дуолинго. То есть я предполагала, что, скорее всего, это будет иностранная какая-то магистратура. Английский в любом случае пригодится. И вначале я была в восторге от этой программы, от этого приложения, или как оно? В общем, наверное, приложение. Ну, там просто сайт открываешь, ты себе покупаешь какую-либо подписку на месяц, на полгода, на год. Я прям сразу шуганула на год. Я потом очень об этом пожалела, честно. Суть в том, что они начинают с того, что какие-то, по-моему, слова там учат, потом немножечко грамматики, потом вы составляете предложения, потом вы что-то читаете, пересказываете, отвечаете на вопросы. Ну, вот примерно так. Потом вы составляете опять предложение, и все. И следующее, и следующее, и следующее. И у меня от этого осталось очень много карточек, вот эти мои, которые я частенько показываю. Это вот как раз от Duolingo все-таки. Если это не так, я себя поправлю, потому что их так много, они так похожи, эти все линго, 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 линго. Вот. Но, по-моему, Duolingo. С собой такой странное было приложение. Короче, полгода я прям шарашила, я прям училась, у меня целая папка накопилась, такая на кольцах я там все выписывала. Но, как вы понимаете, смысла от этого не особо было, потому что как-то вот эти все фразы, там очень много, кстати, интересных было всяких фольклорных фраз, разговорных, оборотов речевых, как это называется, когда там всякие поговорки, вот эти вот устоявшиеся словосочетания, оно все было. Но оно появлялось один раз и все, как бы исчезало. То есть я сейчас даже хочу в какой-то момент перебрать всю эту папку, повытаскивать эти фразы, потому что на самом деле хорошие, они помогают в разговорной речи и так далее. То есть вроде бы хорошая затея, но то, как это все построено, это вообще практически бесполезно. То есть что-то мне добавило этого. Да, словарный запас я себе немножечко расширила, потому что я все время тусовала эти карточки, я ходила, там, когда гулять, я всегда брала с собой стопку карточек. Но я еще заметила, что набор слов у них очень странный. Ну, то есть я потом, когда создавала карточку, я писала не только слова, я еще открывала кембриджский словарь, я вам оставлю ссылку. Там расписывалось еще применение, частота применения, объяснение, ну, то есть как бы немножко больше об этом слове, потом произношение, там, по-моему, несколько вариантов произношения есть, ну, записано аудио. Ну, то есть я прям прорабатывала каждое слово, там, по-моему, есть даже в предложениях, типа в контексте, ну, короче, классная штука. Я иногда до сих пор пользуюсь, когда хочу узнать какое-то слово или воспользоваться каким-то словом. Так вот, я заметила, что очень много слов, во-первых, из высшего уровня, то есть я там по уровням типа шла, из какой-то там вообще, сколько там Б, С, ну вот типа из С некоторые слова, какие-то специализированные, специфические, сложные, или вообще слова, которые ты понимаешь, что шансов их применить очень-очень мало. То есть есть же вот эти списки слов, которые часто употребляются. Там 1000, 3000, 4000 слов. Есть определенные вещи, ну вот этот список, который ты должен знать на определенный уровень. Почему они не делали по нему? Почему они вставляли какие-то странные сложные слова? Я немножко не поняла. То есть я запомнила определенное количество слов. Да, я до сих пор ими пользуюсь. Они мне как бы нужны, важны. И определенную пользу в целом это принесло, но не ту, которую... Ну, то есть то, сколько сил я туда вложила и времени в это Duolingo, вообще несопоставимое с теми знаниями, которые я получила. Но через... Ну, вот я полгода занималась, потом я сделала перерыв, потому что мне откровенно надоело. И как раз тогда я нашла университет, в котором я сейчас учусь, University of the People, и я взяла себе тоже... Не сразу туда поступила, потому что там можно же поступить, и семестр отучиться на английском, если у тебя нету сертификата, потому что у меня нету сертификата никакого, ни TOEFL, ни
ну, короче, вот эти вот все сертификаты. У меня ничего такого нету, там можно отучиться семестр на английском, и по экзамену, который в конце вас либо принимают, либо не принимают. То есть если вы набираете определенное количество баллов, ну, как бы либо проходите, либо не проходите. Я взяла себе паузу, я что-то побоялась сразу туда зарегистрироваться, хотя была возможность, я как раз перед пятым семестром зарегистрировалась. Вот. И тогда я купила себе учебник Бетти Азар. Я тоже о нем подробно рассказывала. Вот такой вот. Я тоже тут ставлю. И он мне, честно, понравился, потому что это учебник для, я так понимаю, то ли для американцев, то ли для британцев. Нет, для американцев, точно. Я искала как раз-таки учебник с американским английским, потому что я уже понимала, что я пойду в Америку учиться, ну, в смысле, дистанционно, но все-таки в Америку. Мне нужен американский английский, и я нашла эти учебники, они вроде как именно вот для детей, которые там учатся английскому, то есть там русского вообще ничего нет, это не русско-английский словарь, ничего такого, просто вот типа грамматика, всякое такое. И он был хорошо структурирован, мне он понравился. Честно, вот этот учебник мне понравился, он принес мне определенную пользу. Как бы все прекрасно. Я пользовалась еще тетрадью с упражнениями, которая идет к этому учебнику. То есть не только то, что в учебнике, но еще вот то, что в тетради было. И это было достаточно полезно. Потом я вот поступила в университет, прошла этот курс в университете, сдала его так, ну, достаточно посредственно, на Б я его сдала, но мне этого хватило для того, чтобы меня зачислили. Но еще немножечко откатившись назад, я пропустила один важный момент. Вот между Duolingo и Бетти Азар, вот в этот какой-то период поиска университета, я тогда взяла курс Medical Neuroscience на Coursera. Я его бесконечно люблю, он очень классный, потрясающий. Профессор Уайт из Ельского университета его начитывает. Мне он очень понравился, но вначале он, конечно же, шел у меня очень тяжело. Я его проходила практически целый год. Вот, он шел очень туго-туго, потому что там много специфических слов, и, в принципе, там же есть англоязычная расшифровка всего того, что говорит автор в видео. И я сначала смотрела видео, потом читала полностью расшифровку, потом пыталась там совмещать видео с этой расшифровкой, как-то переводить. В общем, был какой-то мрак, мрак и ужас. Я там застряла на одной теме вообще, я это все забросила. И в какой-то момент вот я пролистывала вот этот свой учебник, который купила Бера, Neuroscience, и я пролистывала, и понимаю, что вот то, что я смотрю на этот Medical Neuroscience на Coursera, вот же оно есть в этом учебнике. Я начала вчитываться и начала все понимать резко. То есть этот учебник написан очень просто. Ну, как бы, мне кажется, что максимально просто вообще. О сложных вещах очень просто. Да, там есть специфические слова, там есть какие-то такие обороты и всякое такое сложное, но они повторяются из раза в раз, понятное дело. И все достаточно просто. Я начала прям вчитываться в этот учебник, и я поняла, что я это понимаю, и это понимаю, и это понимаю. И вот этот процесс наконец-то запустился. То есть я поняла, зачем вообще мне нужно учить английский, что я могу получить. Я начала в тот момент как раз читать много исследований, потому что я поняла, что тоже в исследованиях есть определенные вот эти шаблоны, как клише и так далее, есть определенные слова, которыми пользуются постоянно, и что именно нужно читать в исследованиях, что не всегда нужно именно вот это само тело читать, методы, иногда можно только там вступление и выводы прочитать, если тебе нужно быстро что-то такое понять. Ну, короче, этот процесс наконец-то запустился. Я досмотрела Medical Neuroscience с большим удовольствием, уже все понимаю, все вообще пошло прекрасно и замечательно. Ну, то есть я поняла, зачем мне это все нужно. И вот как раз в тот момент появился еще Бетти Азар. Она дала мне, ну, как бы она восстановила мои основы, можно так сказать. То есть то, что вот во мне было заложено еще в школе, она немножечко так восстановила, починила, добавила немножко еще. То есть каких-то чисто американских вещей. Ну, не в произношении, ни в чем, а именно в грамматике, потому что все равно у нас такая ретрансляция идет, то есть наши русскоязычные преподаватели, они все равно как-то по-своему все это делают, а там именно вот их преподаватели, они по-другому строят, по-другому немножко объясняют, и лучше все становится. Вот. Как я и сказала, я поступила в университет, сдала экзамен, потому что сам курс он вообще не учит английскому, там в основном учат тому, как писать эссе.
Но последний экзамен очень сложный, я бы сказала, прям. Я так вспотела. Его сдается онлайн с проктором, с проверяющим. Тебя записывают, твой экран записывают, вокруг что происходит, тоже все записывают, и ты сидишь, в общем, пытаешься все понять. И там, где нужно было читать и отвечать на вопросы еще как-то более-менее так. А вот когда нужно было, там большой блок был о том, что состоял в том, что, в общем, на слух надо было воспринимать. И потом были вопросы, и вопросы такие непростые. Типа не что сказала женщина, а что сказал мужчина, а там прям такие с подковырочкой. И, в общем, я там с горем пополам сдала этот экзамен. Но, как видите, поступила, вот, и до сих пор учусь. И что я хотела еще сказать, что когда вот я начала учиться, общаться со студентами, ну, я же там пишу сочинения, на форуме общаемся, ох, оказывается, народ вообще не заморачивается. В основном используют только там 2-3 времени. Ну, то есть настоящее, будущее. И в качестве прошедшего они всегда past perfect используют. Просто past indefinite практически никогда не используют. Плюс построение самого предложения тоже достаточно просто. То есть я вначале там парилась, а как я правильно, неправильно. Я просто высказываю как бы свою мысль о том, что я хочу сказать. И, ну, там некоторые есть особенности, да, мне пару раз писали, что, да, скорее всего, вы там как-то европейка, что вы по-другому немножко строите предложение, это, типа, не страшно, все понятно, но, типа, заметно, что вы не американка. Вот. В общем, в целом, как бы, вот этот вот путь дал мне основы для моей профессии, для моего направления, которым я сейчас занимаюсь, и это и психология, когнитивистика, и педагогика. То есть я набрала вот этих специфических слов и всего прочего. Это позволяет мне нормально учиться. Да, не идеально. Я там периодически делаю какие-то ошибки, причем очень глупые ошибки. Это очень смешно. Я в своих сочинениях иногда, ну, то есть, как бы, все, там, 3 страницы сложного эссе с какими-то там цитатами, со всеми такими делами. Я все это проверяю, там, несколько раз откатывая. А потом оказывается, что в очень простом предложении какая-то очень глупая ошибка. И мне, конечно, за это снимают оценку. Вот. Что таких вещей я иногда не вижу. Мне иногда, ну, типа, при том, что я много раз через проверяльщик тоже прогоняю, проверяю, все такое. Ну, вот бывает такое. Вот. И что я могу сказать? На данный момент мой уровень, я не могу сказать, что он, ну, я до этого говорила, что он посредственный, и сейчас я могу сказать, что он, ну, такой, как бы, не самый лучший, но он мне позволяет учиться в университете. Я достаточно хорошо и быстро читаю. Я не так быстро, как хочется, пишу, но все-таки, как бы, я пишу, могу писать на английском, сочинения, научные какие-то работы и так далее. То есть я понимаю, как это все строить, что нужно говорить, писать, какие там фразы и так далее. Вот, разговаривать, да, мне не нужно было на протяжении всего этого времени, всего пару раз. И тут недавно была конференция там от университета, и там нужно было разговаривать. Люди меня поняли. Но, вы знаете, я прекрасно понимаю, что, ну, во-первых, когда вы нервничаете, конечно же, ваш словарный запас, я прям чувствую, как он через уши выливается, вы ничего не понимаете, ну, вот на второй день я уже более-менее как-то собралась, ну, то есть основные какие-то вещи, конечно, я могла донести, плюс я тоже не заморачивалась над тем, как я строю предложение, просто говорила, как я могла говорить, и как бы люди меня поняли. Если бы у меня было больше практики, то я бы лучше говорила. Плюс, конечно, вот за эти 2 дня, которые я там провела, разговаривала, я поняла, что если следующая моя программа будет с тем, чтобы какие-то онлайн-лекции, где, скорее всего, придется отвечать на вопросы, как это там активно участвовать в процессе, как это зачастую бывает, что я смогу. Потому что сейчас у меня такого нет, у меня в основном как бы такая спокойная, размеренная учебная жизнь, в том плане, что мы в основном читаем и смотрим какие-то предзаписанные лекции. А если лайв-формат, то тут уже прям напрягаешься и смотришь, слушаешь, включаешься. И вот как раз за эту конференцию тоже приходилось постоянно прям понимать, что происходит, то есть быть в напряжении, потому что в любой момент меня могли что-то спросить, мне нужно было быстро ответить. Вот. Но самое смешное, кстати, что мое имя для всех было просто набором
букв, вот честно, при том, что там было международное, там было очень много людей из разных стран, ну, потому что университет-то тоже собирает вокруг себя очень много из разных стран людей, конечно, все говорили на английском, с разными акцентами, это было очень интересно, и были очень разные имена, очень сложные, но почему-то с ними все справлялись, а мое имя просто стало, ну, просто, я говорю, для них это набор каких-то бессвязных букв, и на второй день, когда я уже поняла, что никто не может произнести, и вот когда там кто говорил, пытался спросить кого-то, и вот когда пытались очень странное имя какое-то произнести, я такая, это я, наверное, вы меня хотите спросить? Они такие, да, ответьте нам на вопрос. То есть с именем были проблемы. Вот, поэтому какого-то сложно сочиненного такого, вот знаете, что я что-то взялась такой в руки и выучила английский, у меня не было. Это был какой-то странный такой размазанный путь. Но вот когда я поняла, зачем мне это все надо, зачем мне, как это все применять, зачем мне это нужно, в какой сфере я хочу, какой уровень как бы английского мне нужен и в какой сфере он мне нужен, все сразу сложилось. Я продолжаю, как бы, конечно же, учиться, совершенствоваться, так специально прямо я этого не делаю, но в процессе, конечно же, приходится, потому что я продолжаю учиться, мне еще 3 или 4 семестра учиться, так что и в конце мне надо будет делать большую защиту, так что у меня есть еще шанс продемонстрировать то, как я разговариваю на английском. Я немножко боюсь, но это интересно на самом деле. Все это очень сильно интересно. Все, мои хорошие. Вот мой путь, такой странный, тернистый, но какой есть. В другом видео я расскажу, какими стратегиями я, в принципе, пользовалась. Ну, так я оформлю это в такие конкретные какие-то вещи, чем я пользуюсь до сих пор. Но это будет уже другая история. Так что подписывайтесь, ставьте лайк и до следующих видео. Пока-пока.